Давай еще быстро. Ты можешь стоять до хера вообще. Нет, не дэн, не спеша, блядь. Здравствуйте. Я сам номер борзел конечно, печатаю на машинке. Что? На машинке печатаю, говорю. всех паспорт не указан. Указан, конечно. Можно? Нет, нельзя. Вы что мне здесь остановили вообще? Я же говорю, чего. Тут стоять нельзя, это перекресток. Да можно здесь стоять. Вам можно? Ну, и вам тоже. Мне нельзя. Можно. Нельзя. Да можно, говорю. Представьтесь, будь ласка. Старший сержант. Ну, нормально, представился. Вам нравится, когда вас с вами так общаются? Вы на что, инспектор? Говорю, нормально. По свечу свечу покажите, будь ласка. По свечу, ваш. Какое по свечине? Служебное. Ну хорошо, покажу. Можно этих паспортов? Не хорошо, служебное по свечине предъявить. Хорошо, пожалуйста. говорю, сейчас покажу тех паспорт предъявить. Регистрационный документ. Кому? Подождите, сейчас принесу это Воронецкий Евген Сергеевич, полицейский. Я не дочитал еще. Там не прямо все. Старший сержант полиции. Действительно до 28 го -го, 21 -го года. Дорогие, а вот вы смотрите, действительно, как вы думаете, оно может быть просрочено? Конечно, может. Ну почему вы так решили? Ну вы хоть раз. А вы чего вы так знаете? решили, что мы не номере какие А вы хоть раз видели, чтобы у инспектора было просроченное удостоверение? Ну вот реально. Я вот сколько смотрю фото, видеоматериалов в Ютубе, Фейсбуке, но ни разу не может быть просроченное удостоверение. Потому что наши кадры каждый день проверяют удостоверение. Понимаете? Что, вы меня запомнили, чтобы это рассказать? Нет, я у вас запомнил для того, чтобы убедиться, что данные... Я что-то порушил. И данные номера Да, данному, я щось порушив, не. кажу. Ні, ви нічого не порушили, я просто у вас повідомлював. Попитання. Я вам має? скажу одразу, гроші і не даю документи, просто так не показую. Посмійтеся, я а, щось порушив? А порушу. гроші у вас є, щоб їх давати. У мене є. А, ми... а, а, це ми... Топчик просто. Policja, jak on mnie zasłużył. Ja w